Ну что, я сижу на пороге исторического открытия, и я вам скажу, что он следовал точь-в-точь по моему следу. Вот прям четко след. Просто я хочу выяснить, откуда он именно пришел. Так, ну вот он разворошил муравейник. Ничего себе там дымит. Ну что ж, наконец-то добрался. Всем привет, друзья! Меня зовут Андрей, и мы с вами находимся в землянке у реки. И наконец-то я дошел. Как вы видите, на улице апрель, но выпал снег. Уже некоторые деревья начали распускать листья. Там почки уже проклюнулись, там в основном такие кустарниковые. И при этом сейчас все завалено снегом. Не скажу, что идти было тяжело, но путь был длинный, потому что приходилось тащить с собой еще волокуши с различным содержимым. Но это позже узнаете для чего. Представляете, сейчас же на самом деле самое лучшее время для того, чтобы посещать землянку. Во-первых, сейчас зима, не так холодно, лежит много снега на улице, нет клещей, длинный световой день. Условия просто прекрасные. Ну и в 7 утра уже светает, по-моему, даже в 6, если не ошибаюсь. Да, конечно, эта зима преподнесла, точнее, эта весна преподнесла неплохой такой сюрприз. И на самом деле я рад тому, что выпал снег. Ладно, давайте затапливать печь, потому что внутри довольно-таки прохладно. К счастью, дров тут очень много.
Ну все, сейчас землянка наполнится теплом и уютом. Ну, конечно же, для начала дым. Куда же без этого? Ну, буквально несколько секунд ее прогреть, и дым весь пропадет. Печку вот такую приобрел. И сегодня буду ее как раз тестировать в бане. Ну, трубы еле-еле хватило. И там такое большое прям расстояние. Боюсь, что все тепло будет выходить наверх. Даже не знаю, что с этим сделать. Как-то, может, фольгой прикрыть, там у него немножко фольги есть. Вот она здесь щель такая. Но я тем временем уже перебрался в землянку. Печку в бане установил. Разложил вещи все в землянке. Сразу же навел порядок. Не откладываю это на самый последний момент. И у меня прям все идеально лежит по своим местам. Я теперь решил, что как только приходишь в землянку, нужно сразу навести здесь уют. И чтобы, ну, то есть сразу чувствовать себя как дома. Кстати, на улице-то похолодало.
Давайте проверим, сколько там градусов. Да, теперь и щелей-то нету в землянке. Все так заделано. Даже не знаешь, куда датчик просунуть. Ну, в принципе, наверное, можно просто открыть окно. А, 18, пока я тут его тащил сюда, он резко поднялся до 18. Ну, внутри тепло, да, уже прям чувствуется. Но внутри вот такая красота. Я прям так доволен, что я пришел сюда наконец. Почаще бы ходил, но теперь у меня и лачуга есть. Можно туда ходить. Плюс еще нужно новую землянку строить. Вот этот плед, вот этот брезент, он прям так сочетается идеально. Ну, по моему мнению. Не знаю, как вам вообще, но мне прям супер нравится. На улице 3 градуса, и на самом деле кажется, что намного холоднее. Ну, может еще то, что теплый воздух сейчас выходит и нагревает. Ну, думаю, где-то на улице около нуля. Хотя до сих пор еще снег липкий. Фух, смотрите, что я наделал. Короче, напилил я 4 доски. Сейчас вот остановился просто еще раз померить длину. Раз, два, три локтя. Да, я, конечно, оглох, немножко руки, ну, так, вибрируют слегка. На самом деле я был на таких концертах, что там намного больше 110 децибел. А у нее тут написано как раз 110. В общем, я отпилю сейчас, и это пойдет у меня на стол. Все-таки на стол в беседке. И я не сдержался и сделал. Ну все, вот он, целый бак бензина, 4 доски. И то чуть-чуть не успел вот. Ладно, сейчас будет проще зато донести. Ну, бензопила решила, что дело сделано. Но нет, еще немножко вот допилить осталось. Но придется ручной.
Фух, все, отличный стол. Единственное, конечно, да, с косячками. Без этого никуда. Но, может быть, как-нибудь принесу, например, рубанок, стесать вот небольшие неровности. Ну, а также можно зашлифовать. Если у меня вдруг когда-нибудь появится аккумуляторная шлифовальная машинка. Мне это больше нравится. Это доски естественные, лесные, лично сделанные. Правда, бензопилой, но все равно. А те, наверное, пойдут в баню на лавочку. Кстати, смотрите, что у меня за спиной происходит. Пошел снег. Кстати, я вот сейчас работаю в кепке и вообще не замерзаю. Абсолютно. Какая красота. Ну вот она, весна, апрель. Тепло, солнце светит, птицы поют. Да, это было недавно. Сейчас все изменилось. Такой контраст. Я тут стою в кепке, валит снег. На самом деле очень тепло. Так, надо лесовика на место вернуть. Все стоит на посту, на своем законном месте. Ну что, в принципе, все, что я хотел сделать, сегодня я сделал. Останется дождаться уже более глубокого вечера и затопить баню. Хотя, может, знаете, сделать это даже вот час. Сколько сейчас времени, я даже не знаю. Наверное, часов, может быть, 5 вечера. Сейчас светло будет еще до 8. Но я думаю, до 8 как раз успею помыться в бане, попариться. Ну, а дальше приготовить ужин и спать, соответственно. Ладно, пусть пока нагревается. Дым вообще страшный пошел, черный.
какой-то. Дрова там обычные. Может, труба обгорает. В общем, еще пошел снег хлопьями. Просто невероятно красивая зима. Зима, в скобочках весна. Ничего себе там дымит. Пойду проверю, а то что-то странное вообще. Все-таки я решил сделать выключатель, потому что постоянно клемму эту дергать не очень удобно, я это понял, потому что с утра просыпаешься, так раз включатель, и свет горит. Ну или там посреди ночи нужно что-то, там, воды попить. Не сказал бы, что все аккуратно сделал, но все-таки для землянки нормальный. Там напряжения никакого нету от этого 12-вольтового аккумулятора. Ладно, сейчас, наверное, уже там в бане тепло. Пойду попарюсь, попробую, по крайней мере. Да, ничего себе, труба раскалилась. Вот эту фигню, кстати, надо всю будет срывать потом и делать что-то другое. Термофол я весь содрал с этих стен, и так намного лучше. От него толку нету, он только плавится и все. Точнее, в прошлый раз он плавился, а в этот раз до этого не доходит. Хотя вот жара сейчас 66 сверху, но было, по-моему, 73. Я сейчас как раз дверь открывал, брал камеру. Сегодня на ужин у меня лапша удон. Ладно, конечно же, это не только будет она. А вот этот набор продуктов, не знаю, говорит вам о чем-то или нет. Сегодня будет что-то наподобие азиатской кухни. У меня будет удон с соусом из того, что здесь у меня есть. Различные овощи, соевый соус, ну и чили соус. Собственно, вот весь набор продуктов сегодня. Ну еще черный перец.
Все, порезал овощи. А лук я решил сегодня не добавлять. Решил его исключить из этого блюда, потому что в рецепте написано лук-порей. У меня обычный лук, и не будем его просто добавлять и все. Кажется, будет очень остро. Я добавил перец чили, а также обычный перец. Ну и сейчас все это будем тушить в соевом соусе. Ох, запах пошел от перца, жесть. Конечно. Надеюсь, я не переборщил с остротой. Вот это запах идет, конечно. Знаете, мне снова пришлось перебраться сюда, потому что я не могу больше дрова подкидывать в печку, потому что здесь слишком жарко. А открывать окна, двери нереально. Меня тут по-любому продует, что готовлю здесь у входа. Ну все, остается только тушить. Не знаю, что у меня из этого выйдет. Я такое никогда не готовил. И в принципе мало представляю, что должно получиться. В лесу, в землянке, на самом деле съедается все. Что бы ты ни приготовил. Знаете, я прям до последнего боялся, что у меня ничего не выйдет. Но я сейчас прям смотрю результат и понимаю, что он, прекрасен для землянки. В таких условиях, с такими навыками, как у меня, это потрясающее блюдо. Ну что, как я и хотел, получилось очень остро и очень вкусно. Но, наверное, даже на утро останется. В итоге все блюдо я практически полностью съел. Не знаю, что меня ждет на утро. Но это действительно очень острое блюдо оказалось. Все, буду ложиться спать. Уже очень устал. Я сегодня опять после ночной смены. Уже глаза закрываются. Выключаю свет. Ну и пока буду просто лежать.
Сразу видно, где в этом помещении теплопотери. Вокруг черепа прям все растаяло. На этом все на сегодня. Я сразу же отправляюсь домой. Спасибо большое, что досмотрели это видео до конца. Переходите в телеграм-канал, ссылка будет в описании. Ну и до новых встреч в лесу. Ну что, я сижу на пороге исторического открытия. Я впервые обнаружил следы медведя. И на самом деле моей радости нет предела, потому что я доволен. Я никогда в жизни не видел след медведя. Я знаю, что они здесь водятся, да. Но доказательств прямых лично я не видел. Но другие рассказывали, что даже видели его. И вот, наконец-то, след медведя был обнаружен. Собственно, вот он шел с той стороны вдоль берега, прошел и отправился вниз с обрыва, спустился. Я так понимаю, он переплыл на тот берег, потому что на той стороне вообще ничего нет, ни деревень, ничего, на десятки километров сплошные леса и болота. Собственно, пусть туда идет, там ему и место. Я, собственно, рад, что он ушел с этой стороны, здесь она более жилая. Я так понимаю, он опять шел. Кстати, там в той стороне деревня и охотничьи вышки. Кабанов подкармливают. Видимо, он оттуда идет. Вот прям четко след. Идут. И пошел с обрыва. Да, вот он прямо катился с горы. Вот он, я так понимаю, здесь спустился. А дальше не знаю. Ну что, я действительно рад. Впервые вижу следы медведя. Это на самом деле для меня большое открытие. В любом случае они тут были. И лично их увидеть здорово. Но я хотел бы остановиться именно на следах медведя. И больше никогда не встречаться ни со следами, ни с самим медведем. Даже на огромном расстоянии не хотелось бы с ним контактировать. Так, вот он разворошил муравейник. Кстати, точно такой же след я видел недалеко от своей землянки, получается, в прошлом году. Вот он шел и остановился присесть, я так понимаю, и посмотреть с обрыва. Решил он здесь, видимо, не переходить. Ой, след его, конечно, петляет. Я уже замучился, на самом деле. Просто я хочу выяснить, откуда он именно пришел. От деревни или нет. Или тоже просто с того берега, просто, заскочил на этот берег ненадолго. Но нет. Да, опять след идет в сторону деревни. Ладно, пойду опять туда. Что поделать. Ну что, я наконец-то нашел точку соприкосновения моих следов с следом медведя. И я вам скажу, что он следовал точь-в-точь по моему следу. То есть вчера утром, часов в 11, я проходил здесь. Но, судя по следам, медведь шел за мной, примерно через 2 часа, может быть, через 3.
Потому что как раз вот след слегка припорошен. Слегка припорошен снегом, который шел вчера, не знаю, после обеда где-то. Он проследовал по моему следу. Я думаю, еще пройду, посмотрю, сколько он именно шел, какое расстояние преследовал меня. А потом уже будет видно, что он хотел. Ну, в любом случае, наши пути с ним... ну вот, он слишком далеко за мной не шел. Может быть, метров 50. Ну вот, здесь он свернул, потом пошел в лес. И, соответственно, перебрался потом на другую сторону. Теперь точно можно сделать выводы. Медведь шел за мной вчера, после меня прошел он. И он меня преследовал где-то метров 50. Далее он свернул, озарил пару этих муравейников. Сейчас, да, конечно, они голодные. Ну и, соответственно, потом он свернул и отправился в Освояси, на другой берег, на более дикий, там где леса, болото, на протяжении там десятков километров.